ребят, Lada Vesta SV Cross с двигателем H4M. Есть вот такой вот нехороший бак, как будто стучат клапана. Сейчас я буду сначала слегонца касаться педали акселератора, еле-еле. Вот он. Стрелка даже еще не начинает реагировать на поднятие оборотов, и слышим вот такой, как будто бы резко включающийся, отключающийся клапан или релюшка какая-то при малом дросселировании. Также, когда поднимаешь свыше 1500. Вот это вот как будто клапана стучат. Попробую сейчас с бардачка записать поближе к мотору. Салона. Вот она где-то примерно до 2000. Есть этот звук непонятный, то ли это дроссельная заслонка так работает, непонятно. Будем разбираться.